Я доктор Дуйкин, я врач-сомнолог, который занимается лечением храпа. Храп можно лечить консервативным путем и хирургическим. Хирургическим путем у нас лечат специалисты отоларингологи, лор-врачи, челюстно-лицевые хирурги, это врачи-стоматологи, которые занимаются коррекцией нижней челюсти и прикуса в частности, а отоларингологи, лор-врачи занимаются оперативным лечением лор-патологии. Например, что-то делают с мягким язычком, мягким небом, гландами или так далее, так далее, так далее. Неврологи, кардиологи, пульмонологи и другие терапевтические специальности тоже могут являться сомнологами, если прошли необходимую компетенцию в повышении своей квалификации. Тяжелыми и средними степенями апноэ занимаются уже сомнологи консервативным методом СИПАП-терапии. Это по-русски, если это переводить, неинвазивная вентиляция легких, то есть постоянное положительное давление, которое создается путем компрессора в верхних дыхательных путях, через дыхательную маску, которая надевается на нос или на нос и рот, носоротовая маска, и компрессор дует в верхние дыхательные пути, тем самым помогая раздышаться человеку и помогает ему дышать. Если говорить просто и очень утрированно, это пылесос, который дует наружу, то есть в человека. Когда у нас происходит спадение верхних дыхательных путей, этот компрессор под давлением расширяет их, и таким образом мы убираем нарушение дыхания во сне. Вот примеры СИПАП-аппаратов. Это немецкая линейка фирмы Weimann, с которыми я работаю. Это у нас старая линейка 2007 года, линейка Призма 2015 года немецкой фирмы, которые прошли всех необходимые Роспотребнадзоровские согласования, получили все допуски для поступления в Российскую Федерацию через таможню, и, соответственно, мы имеем право работать с такой аппаратурой, которая имеет все соответствующую документацию в медицинских учреждениях. Аппараты, которые завозятся сюда в нелегальном состоянии, закупаются через интернет-магазины, продаются где-то на маркет-площадках различных, и могут или чаще всего не имеют необходимой документации и могут попадать под федеральные законы Российской Федерации о недопущении работы с таким медицинским оборудованием, коим оно не может являться без вот этих согласований Роспотребнадзора, качества Роспотребнадзора. И, естественно, доктор или человек, который работает с сомнологическим оборудованием несертифицированного качества, не может на территории, если, конечно, может, но будет подвергаться либо уголовной, либо административной ответственности. Для того, чтобы избежать этого, желательно пользоваться сертифицированным оборудованием. Гипотетический вред оборудования, которое приобретено в несертифицированных фирмах, интернет-магазинах, без каких-то официальных офисов или площадок, куда можно обратиться, может быть чревато экономическими последствиями для самого человека. Например, когда надо будет проходить техосмотр, для того, чтобы сдать оборудование, которое никто не примет, потому что оно не является сертифицированным. И у человека придется самому закупать какие-то определенные детали, которые могут выйти из строя. То же самое, как и с автомобилем, который куплен либо с рук, либо в официальном дилерском центре. Вред для здоровья в терапии, в СИПАП-терапии может быть в некоторых случаях. Например, когда у человека есть определенный диагноз, но неправильно подобрана степень и варианты давления, с которыми работает несертифицированный, не подобранный нормально аппарат под этого человека. И таким образом мы можем добиться гиперинфляции легких,
Что это такое? Это когда человеку очень много попадает воздуха в легкие, они становятся гипервоздушными, и от этого происходит определенное отрицательное состояние в организме. Поэтому мы стараемся этого избегать, и определенному диагнозу соответствует определенный тип оборудования, определенный вариант давления, который может подобрать доктор для того, чтобы человеку было комфортно, плюс учитывая его сопутствующие патологии, для того, чтобы не ухудшать его состояние, а наоборот только улучшать. Но вот в таком контексте можно говорить о вреде для здоровья. Другой стороной вопроса является то, что когда люди покупают на свой страх и риск оборудование через интернет-магазины, Алиэкспресс, Авито, может быть какое-то БУ оборудование, которое уже тоже проработало неизвестно какое количество, неизвестно какие у него настройки, может ли пользоваться он этим аппаратом для того, чтобы самому устранять причину нарушений дыхания во сне, если доктора-сомнолога нет либо в его регионе, либо до доктора-сомнолога очень далеко ехать. Мы, сомнологи, имеем такую тенденцию для того, чтобы ответить на этот вопрос, в принципе, таким вот образом. Лучше что-то, чем ничего. Даже не настроенная техника, да, она будет дуть неправильно, да, она будет работать недостаточно корректно, она не будет правильно показывать те параметры, которые необходимы для доктора, чтобы обеспечить действительно качественную, нормальную терапию для человека. Но если человек выбирает такой вариант вида лечения, мы же не можем ему это запретить. Да, это возможно, но не желательно, потому что желательно, чтобы подобрал давление, которое подается через этот аппарат доктор, когда вы его берете к себе домой уже настроенным под ваше дыхание, под ваши ощущения, для того, чтобы вам было в этом состоянии комфортно находиться в ночное время, а не сражаться постоянно с какими-то неудобствами, но продолжать колоться и садиться на капли.